Ребята, возможно, вам не нравятся мои видео. Я вижу, как другие ролики набирают миллионы просмотров, а мои нет. Может быть, мой контент просто недостаточно хорош для вас. Правда в том, что мой телефон сломан, и мне очень трудно записывать видео. Некоторые из вас поддерживают меня, даже несмотря на то, что ролики сделаны на сломанном телефоне, а некоторые хейтят. Но, честно говоря, я всех вас люблю. Спасибо всем за то, что вы здесь. Пожалуйста, подпишись.